Стук, значит, сзади справа. У Mazda 3 БК первого поколения, 2005 год. Вот, смотрел подвеску, все нормально, рычаг менял. Косточки поменял. Звук был, как будто косточки стучат. Но на самом деле оказались не косточки. А стучал у нас амортизатор, точнее верхнее крепление. Вот эта гадость, которая гремит и не дает покоя на каждой кочке. Вот и все, вся проблема.